Приветствую, господа! Давайте сегодня разберем элемент, который я частенько использую в своих щелчках кнутом. Данный элемент я видел в фильмах про боевые искусства, а также в выступлениях с Дзюцзибянь и Роб Дартом. Этот элемент, как и предыдущий, лучше всего подойдет для кнута типа Snake. Из основного положения при вращении кнута вперед производим накидывание кнута на вашу шею. Далее проводим кнут вдоль туловища и с разворотом направляем кнут вперед, высвобождая его силу для щелчка. При этом в начале выполнения элемента рукоять кнута находится максимально высоко и близко к голове. Также, когда завершается фаза поворота и кнут находится за спиной параллельно земле, нужно выждать небольшую паузу и произвести направленное движение кнута вперед для производства щелчка. Данный элемент можно использовать как связующее звено между вашими щелчками в ваших выступлениях, а также чтобы придать им колорита восточных боевых искусств. Если понравился элемент, дайте знать в комментариях, а я пойду и еще чего-нибудь придумаю.